Мы снова э, вернулись в студию. Быстро у нас все очень меняется. У нас в гостях э, участники группы Том Брина. для тех, кто не совсем знает английский. Э, Дмитрий Еремин и Виктор Стрижевский. Доброе утро. Доброе утро. Э, э, Очень-очень э, сложно, видимо, рокерам проснуться с утра, но они это сделали, и они готовы. Мы будем сегодня говорить о концерте, о концерте года как многие считают, потому что 70 лет исполняется великому могучему Ричи Блэкмору, и 14 апреля в областной филармонии будет концерт этому посвященный. Как вообще вы пришли к тому, что нужно сделать такой концерт, и кто вас поддержал в этом? Значит, пришли мы к этому, ну, как сказать, достаточно длинная история. Все началось с того, что Руслан Федосеев, наш гитарист, Mm -hmm. пригласил меня, пригласил Витю поиграть музыку Ричи Блэкмора. Все начиналось с Рейнбоу, вот, то есть на концерте будут звучать песни и Deep Purple, и Rainbow, но начиналось все с Rainbow. Руслан, скажем так, для тех, великий, кто не знает фанат... Ричи Блэкмор это гитарист великий группы Rainbow, группы Deep Purple. Well, да, поэтому... да, да. Руслан большой фанат музыки Блэкмора. Вот, как он сказал, я не поклонник юбилеев, я люблю музыку я люблю, там, творчество, творчество. А творчество, а это просто повод для того, чтобы. А это раз... повод, да. Вот, собственно, сам концерт организовывает Алексей Иванович, вот известный украинский продюсер. Он занимается всей организацией, всеми вопросами. Ну, а наше дело делать музыку. Да, как долго готовитесь вы в среднем? Я знаю, что вы играете очень много каверов, и вас приглашают, и я неоднократно бывал на ваших концертах. Как долго готовится программа? Хотя бы вот такая вот часовая, там, полутра-часовая? Ну, кому как. Профессиональным музыкантам, конечно, это занимает немножко меньше времени. Вот, начинающим, как мы, Сколько занимает немножко Всегда Дима да, да. Ну, у нас были небольшие проблемы, то есть у нас менялся состав, вот, но сейчас мы нашли хорошего басиста и сейчас уверенно делаем программу. Это, конечно, трудоемкий процесс, вот, но стараемся. Ну, так, чтобы ответить на ваш вопрос, часть программы у нас, в принципе, была готова еще там, года два назад. Вот, но программа все время меняется, учитывая там, современные какие-то веяния, хотя музыка не, не совсем и современная, но, но все же что-то забывается, какие-то старые композиции необходимо вспомнить. То есть это все работа, ну, в среднем, не знаю, подготовка такого концерта обычно занимает, ну, где-то с полгода. То есть начиная Ого. от идеи, вот, и заканчивая уже самим мероприятием. Полгода кого, ради кого и побачить на концерте? Ну, я не знаю, но, ну, во всяком случае, у нас очень много друзей, которые будут на этом концерте. Ну, начнем, наверное, с гитаристов, потому что это наши друзья молодые. Вот Дима э, работал с таким человеком, как Мак, Марк. Э, я все время говорю, Величка, Величка. Макс, вот я все время, почему-то на английскую тему, на Марк там, перевожу, потому что, в принципе, музыка то не, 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 не наша. Вот, э, будет Дорож, он в Киеве, э, работает сейчас тоже наш кировоградский гитарист, тоже приличный. Ну, то есть все лучшие, я, я надеюсь, думаю, потому что в Кировограде то, что мы сейчас пригласили этих друзей, ну, в принципе, не мы, там Иванович тоже вот предлагал, кого из этих, он тоже знает и Величка, и Дороша. Они будут вот. приглашенные музыканты. Да? да, они будут как приглашенные музыканты. Они на, на две-три на вещи выйдут как... Вот Дима Полевой с внутри звука», естественно, мой дружок, который да, мы с ним будем... Потом... И коллега. И коллега, не коллега, да. Коллега. да. <свят> вот, вокалисты будут, вот я работал давненько еще, потому что я все-таки еще молодой товарищ, да, ну, лет, годы 80-х где-то, а с Александром Царяком. такой, Блэк, очень хороший тоже вокалист, а я имею в виду за вокалистов. Угу. Будет Котов Джордж, и, естественно, будет Мазанько наш, да. Из Кременчуга, друг. да. Да, да. Ну, ну, в общем, зай... мы так и сидим, разговариваем, потому что мы этих, всех этих людей знаем. Да, некоторые могут, нет, ну, Кировоградцы знают. Да, это очень крутые музыканты и Мазанькова, о котором мы говорили, и Кременчуга, он очень крутой вокалист, поэтому приходите. В потребно? нужно? Люди взагалі ходят. Идут? А, люди пойдут, люди пойдут. И вообще этот концерт, ну, несмотря на то, что сейчас на самом деле очень много различных мероприятий происходит, концертов, каких-то квартирников и так дальше, этот концерт мы все-таки стараемся позиционировать как концерт года. Потому что такая дата 70 летие великого Ричи, Ричи Блэкмора. Вот, то есть гитариста, который создал много проектов, в частности мы будем играть два самых основных, то есть это Rainbow oh, и Deep Purple, вот, это, это все-таки события. Вот, поэтому ну, все-таки будем стараться и достигнуть этого уровня, позиционировать концерт как концерт года по крайней мере в городе Кировограде не ну действительно одно дело играть квартирники и в той же Виктории или в том же Парадизе концерта да, а другое да. дело это зал филармонии которая может вместить в 3-4 раза больше людей во ну, всяком ну, да. случае и свет и звук и сцена это совершенно да, мы будем другое, стараться да? сделать все-таки шоу а не рядовой концерт вот мы надеемся что нам помогут в этом все технические службы данного заведения Будем а, после после, после речи Блэкмара продолжите работать над этим же репертуаром, совершенствовать его, или будете уже или есть уже какие-то а, мыслишки по поводу пока, других? Пока будем совершенствовать. Этот репертуар все-таки мы позиционируем себя как трибьют группа э, творчества «Речи Блэкмара, то есть Рейнбэл и Диперпул. Мы и называемся так Сторм mm -hmm. вот, То есть это одна из композиций Deep Purple, вот после которой, собственно, Блэкмар ушел в Рейнбэл. Ну, тут еще, я, Диму перебью, тут еще одна э, интересная тема, потому что трибьют, э, почему э, не, вот много нужно делать вот этих всех программ, вы, выкатывается очень долго, потому что это нота в ноту. Потому что если там, может, что-то доб добавить свое, хотя я всегда был против, потому что говорят, вот трибьют все ну, равно можно что-то свое. Нет, если хочешь свое, знаешь, жрай свою музыку. Если ты уже берешься за трибьют, как говорят, это должно быть просто вот как в зале оригинал. Досконально его нужно сделать. А это не просто, это не день, не два, не три, не месяц. Поэтому вот эти вещи, которые... Вот бросили эту, там сыграли, там половина. Мы вот были когда в Киеве с Димой, да, у нас, ну, ездили на гастроли. Хороший, ну, во-первых, я везде много поездил, в советское время еще. Поэтому был такой хороший клавишник. Он приходил к нам на концерт, а мой друг, Коля Давиденко, такой он киевлянин. Так он сидел вот на... в клубе ночном, когда мы работали. Он говорит, да, ребята, в Киеве так не играют. В Киеве много и в Кировограде есть музыканты, и в Киеве тоже отдельно музыкантов много. Но вот если они играют, он говорит, вот они играют 50 на 50. То есть, да, содрали основное что-то, да, а тут добавляют что-то свое. А вот мы работаем, он говорит, вы, ребята, нотка в нотку. То есть вот это должно, значит, это время, это растягивается время, чтобы это сделать так, чтобы качественно было. Ну, то и справедливо чему пивроку подготовка. Конечно, потому, конечно. Почему не, не просто ну, сесть ми, и ми, Минимум mm -hmm. полгода, учитывая даже mm -hmm. то, что у нас есть уже какая-то готовая. Я еще раз, может быть, не скажу, да, вот э, ази зизи, а, зизи приезжали, еще какая-то команда. Они 10 лет играют э, трибют Айзи да? Вот это уже вышкалено так, что они да, Евро, в Европе везде были. То есть это должно быть очень долго, потому что процесс, еще раз повторяюсь, взять ту, взять ту, взять ту, взять ту команду, много-много, оно не получится. Надо каждый день вышкаливать, чтобы что это так год-два, чтобы оно именно было круто. Ну вот мы где-то два года и... В принципе, сейчас да. и существует. Результат этих двух лет мы уже сможем уже увидеть и насладиться им 14 апреля в областной филармонии. Приходите, эти двое замечательных молодых людей и еще да, с да, ними да, же да, и, да. и еще как минимум 5-7 человек с ними будут играть Deep Purple и Rainbow в памяти. Великого Ричи Блэкмара. Огромное спасибо. У нас в гостях были Дмитрий Еремин и Виктор Стрижевский. Вам ждём, остатка ждём, подготовки ждём, удачной. Да. И приходите на концерт. Мы вернемся после небольшой паузы. Это ранкова, кава.